Парад праздничных подарков еврейскому культурному центру Бейт Грант открыл Клезмер Бент Одесса. Каждый гость приходил не с пустыми руками. За многолетнее сотрудничество поблагодарил центр и председатель ассоциации евреев, бывших узников гетто и нацистских концлагерей. Мы любой вопрос, который нам надо для выполнения своих основных э, положений, э, мы приходим к Элине и Элина Корнева всегда с удовольствием оказывают содействие. Мы чувствуем такую, знаете, синоя такое вот дочернее отношение к нам поколению, которое как нас называют уходящим поколением. Одесский театр Тур де Форс тесно связан с еврейским культурным центром. У театра пока нет своего дома, и потому сцена Бет Гранта за три года сотрудничества для актеров стала практически родной. Пять лет это, конечно, срок. Это ребенок уже умеет говорить я сам и знает, чего он хочет. Мы в этом помещении, в этом здании, в этом центре работаем уже три года. И очень счастливы, что есть помещение, которое так обстроено. Великолепные люди, которые с нами работают который создает нам все условия, чтобы спектакли шли хорошо. Я желаю вид Гранду и дальше процветать, и чтобы здесь было много людей, и чтобы э, это место... Было таким, было таким, понимаете, как бы здесь прорастают цветы, таланты. Позади у Бейт Гранта множество проектов, среди которых 38 студий различных направлений. Молодежный клуб, детский садик и театр. Впереди планов громадье. Ханукальная программа еще не заканчивается. Нам в этот раз не хватило 8 дней. И мы сделали, у нас есть еще мероприятие, то есть у нас сейчас будет еще большой турнир по что, где когда. Мы планируем в ближайшее время новый спектакль. Мы не останавливайся в своем работе. Мы же маленькие, нам всего лишь 5 лет. Мы вот в следующем году, получается, идем в школу, будем учиться говорить. Вот. И поэтому мы развиваемся, мы всегда делаем что-то новое, интересное, для того, чтобы одесситам приятно было заходить в стены нашего здания. Двери еврейского культурного центра Байт Грант открыты для всех. Сюда может прийти любой желающий и записаться в студии. Анна Волошина, Дмитрий Моисеев.